в том, что мы живем в такой мнимой реальности, которую нам формирует власть через средства массовой информации, вот так вот за счет спикеров и своих представителей парламентских. Вот нам говорят, что Европа... Это каже господар каналу, да? Ньюзван. Я просто в шоці, просто, знаєте. Я как руководитель канала. Може ви назвати хоч владні канали? Можна я закончу? Ні, можна, тільки назвати владні канали, будь ласка. Хотів би почути. Вы давите на все каналы, и я, как собственник канала Ньюзван, могу сказать, что вы вкатали нам 2 предупреждения за то, что мы не идем у вас на поводу. Савик Студия Шустерс может тоже вам об этом сказать. И 112-й, и сгоревший Интер. И я могу загибать пальцы бесконечно, но вы уводите меня от темы. Дело в том, что Европейский Союз не обязан нам давать безвизовый режим или принимать нас в Евросоюз. Это его право. И те 140 пунктов, о которых говорят мои коллеги, это были их рекомендации, что необходимо сделать в нашей стране для того, чтобы мы соответствовали тем требованиям, которым... Уважаемый Леонид, я вас не перебивал, и я закончу. У вас международный договор, когда вам выгодно, а когда мы говорим о Минских соглашениях, это не договор вовсе. Когда меня и половину страны объявили агентами Кремля, потому что мы не согласны с действующей властью, не разделяем ее лживую политику и четко понимаем, что они тупо нас грабят, первый раз, положив 84 банка и выведя в офшоры больше 10 миллиардов долларов вкладчиков и заемщиков, второй раз, грабя через тарифы, нас причисляют к тому, что Путин нами руководит. Но когда представитель Народного фронта говорит, что Францией руководит Путин, ребят, ну это уже полный абсурд. Вы можете себе представить? ФСБ России руководит французскими политиками. Оказывается, Евросоюз и Брексит тоже Россия организовала. Ребят, ну проснитесь. Перестаньте вешать эту лапшу на уши. Европа... За вашою думкою, Росія я вас не перебивал. Тому що я правду Кто вам мешает? Вы просто врете, и врете везде. Если вам в стране своей удается врать, то весь мир на это прекрасно смотрит. И Франция, которая входит в нормандский формат, совершенно четко понимает, почему у нас продолжается война, и кто в первую очередь не хочет ее прекращения, и кто не выполняет условия Минского соглашения. Извините, я закончу, я с вами не дискутирую. У вас было время выразить свое мнение, я выражу свое. Это территория свободы. И неправда всех інших. Вот смотрите, это представитель БПП, это Народного фронта. И ситуация такая, что они, если не могут доказать, у них либо Путин виноват, либо они срывают выражение любого мнения, перебивая оппонента. Я все-таки закончу. Европа спокойно смотрит на нас, да, и совершенно четко анализирует процессы, которые у нас происходят. Она понимает, что кроме бутафорских изменений в законодательстве, никаких реальных реформ в Украине не произошло. Если пленки перехвата в Рожковой, в которой она и способствует, как вы говорите, банковской системе страны-агрессора, да, в момент введения санкций, она говорит об обналичивании денег и покрывает эти преступления. И для нее это не имеет никаких юридических последствий, потому что нельзя законным образом легализировать пленки, но все понимают, что она потакала, да, преступлениям в банковской сфере, и есть результат, то в Европе этого достаточно, чтобы подобный политик ушел в отставку. В Европе не все так хорошо. Я часто бываю в Европейском Союзе, во Франции, в Брюсселе. Я вам скажу, ребята, это уже не та Европа, которая была 10 лет назад. После серии терактов, которые произошли, извините, еще до того, как Путин появился в Сирии, а когда боевики исламского государства щемили Асада, да, и хлынули миллионы мигрантов, которые просто, не спрашивая разрешения, заходили в эту страну и не спрашивая никаких виз. Когда выросли террористические акты, когда выросли нападения на население, естественно, эта Европа начала трещать. Не вводите, меня Асад не интересует так же, как Путин. Меня интересуют мои взаимоотношения и позиционирование в мире. Да? И то, как Украину воспринимают в мире, это заслуга вашей власти. Вы лжете, вы воруете, вы довели страну просто до ручки, и никто не хочет, чтобы к ним в гости приходил бомжеватого вида, вооруженный, вороватый, вечно кашляющий сосед. Вы бы к себе такого в гости пустили? И Европа не должна. Они защищают свои интересы. И от того, что кому-то из вас хочется рассказать народу, что вы добьетесь, нас туда не пустят. Нас туда пустят в одном случае. Если мы будем культурного отношения народа українського. Я не можу дати закінчити цю людині, яка сьогодні ображає весь український народ. Послушайте, пожалуйста, вы нас такими сделали. Вы нас такими. Вы нас такими Я хочу, сделали. знаєте, що вам сказати, Когда пане средняя Мураєв. зарплата За 50 2,5 долларов. роки, які сьогодні лунає